Тут спускаться. Илья, ну расскажи, какая тут гора для чайников. Как мы поднимаемся, смотри, да, подъемничек? Правда, на очень дорогом и медленно. Кто тебе виноват? Ты мог ехать? Мама? там. Едем учить кататься детей. Где? Вот, на кресле. Там что ты не сказала? Туда мы завтра поедем. Вот когда научитесь ездить, поедем завтра.